такой окунишка на мормышечку, красота. Всем привет, свершилось чудо, я приехал на рыбалку. Вот такое место, здесь я обычно заканчиваю сезон, но в этом году вообще ни разу здесь не был. Место хорошее, для меня знаковое, я здесь мормышенка начинал ловить. Сейчас попробуем, может кто-нибудь клюнет, а то на таких реках у нас уже ледок стоит, который без течения. Так что сейчас вот здесь как-нибудь сползу, если не убьюсь, и попробую чего-нибудь половить. Сегодня тропара, сары 2000-я, ПГСС, которая 0,12 леска, мормышки и всякие там штучки-дрючки. Пытаюсь спускаться и пытаюсь чего-нибудь ловить. Попробую здесь раз несколько закинуть, посмотрим, чего у нас тут есть. Может, какой-никакой окунишка не вылезет, а может не вылезет. Потом, ну там обычно там ловлю. Ну посмотрим сейчас. Кто-то тут должен клюнуть, наверное. На течение там попробую. Посмотрим. Что-то здесь нет никого. Мотыля Беркли поставил. Мормышечку здорово сносит. Хоть льда нету. Ну, если что, может что-нибудь потяжелее поставим. Ладно, пойду дальше покидаю. Ой, красота! Не холодно. Мухи не кусают. Травы нету. Так, тут что-то совсем мелко. А бы хоть летом пару раз прийти, хоть бы фарватер пробил. Где куда чего кидать. Ладно, чуть, может, найдем. Может, не найдем. Какой-то рыб все равно должен быть. Попробуем здесь. Вот там коряга какая-то лежит. Около той коряги явно же должен какой-то рыб быть. Или вот этот, если рыб щук съел уже. Может, мормышечка легкая. Граммик поставить, чебурашку. Будет у нас софтчик, как оказывается, называется такая фигня, которую я сколько лет ловил. Оказывается, неправильно. Не пойму, кто-то тюкнул, что ли. Здесь он коряга, тут у нас щук сидит. Весь рыб разогнался. Пойду туда подальше. Листик поймал. Так, что-то даже на опарыша не хочет. Что за дела? Такое ощущение, что вообще рыбы в речке нету. Тут какая-то коряга лежит. Сильно здоровая. Кину и пойду дальше. Ну или что-то надо менять. Так, ух ты, поклевка была, офигеть. Ставил чебурашку грамм, вот такую танточку маленькую. Была какая-то поклевка. Посмотрим. Ага. Жир, что ли? Ага.
Да ну нафиг. Я кого-то поймал. Ага. Уже не поймал. Так. Что за чудеса? Понятно, мормышки не хочет. Она силикон. В речку не сходится. С микрухой надо было идти. Рыб на дне, наверное, стоит. Мормышка легкая, над рыбой проносит. Ну-ка поменяем. Может, этому окуню сейчас что-нибудь побольше надо? Такую поставлю. Вообще у нас такой сейчас дюйма два надо ловить. Приходить с жигом. Ну, наконец-то кого-то я поймал. Но я ушел. Уже красота. Где мой телефончик? И поймался он на микрушку, можно сказать, вот на такого сикараша. Попробуем еще. Жрет. И там кто-то сбежал. Ух ты, листочек поймал. Ну, листочки не всегда клюют. Сюда под куст. Стоять неудобно, то в глину вернешься. Ну и где окуневый жор? Ага. Еще что ли? И бросил. Ага. Вот такой окунишка, на мормышечку, красота. Так, пока в активе два окуня и одна поклевка. О, крючки декуевские.
О, герой дня. Пока. Спод того берега. Нифига. Нету вот такой поклевки нормальной. Как подвисает и все. Зацепился. Будем перевязываться. Перевязался. Сейчас еще кое-что проверим. Поставил виброхвостик. Вот такой его. То у меня вообще уже какой-то не мормышин, то хрен знает что. Ну тут уже лишь бы что-нибудь поймать. Ага, стукнул. Поклевка. Во! На виброхвостик. Так что с микрухой надо было идти, а не с мормышником. А? Еще один окунек. Что, покрупнее приманку вам надо, да? А я тут с мотылем Беркли. И мной Кусман. Точки клюет без перебоя. Что, все как обычно? Одну приманку поймал, меняем приманку. Ага. Ух ты, побежал гад. Убежал, убежал. Окунь кабан был. Вот им чего бы он тут поставить. Зелененькую сейчас поставлю. Приманки-то все мормышинговые, блин. Тут покрупнее, оказывается, надо. Ну-ка попробуем. Пиявку такую зелененькую. Крючок у меня что-то здоровый. Крызи фишевские, блин. Окунёк на пиявочку, или полно там, вот поменьше. Так, сегодня опять уха будет. О, одну приманку поймал, все, надо менять. О. Во, окуня на пиявку. О, блин, закиданул рыбак. Листочек поймал.
Ну да. Чувствуется, когда травинку или что-нибудь поймаешь. Что-то пошло не так. Положил спиннинг. И такое ощущение, что у меня кто-то там сейчас нет. Листочки напалывают. Еще туда пройти нет. Попробую, оторвал пясочку. Хуй два хвостика. Ничего не тут подшушивает. Тюльпанчик замерзает уже. Делаем из ребра хвостика слак. Как-то так. Что вам это даст? Вообще сейчас раз несколько зайти. Крыша, жир, и там. Как бы это у меня не закрытие сезона получилось. Тут пару дней вроде погода должна еще стоять. Хотя прохладненько. Вчера, нет, позавчера или когда. Минус 8 утром было. Нет, еще одну приманку. Попробую сейчас. Что там есть, я говорю, убрался. Пошел-то с мормышингом. Вот таких. Крупнее тут приманок-то нету. Так, еще там маленько завалялось. Вот такое сейчас. Твистерочек. Вестерочек. Стукнул и бросил. Значит, сидит там кто-то. Ага, опять стукнул. Ух ты, убежал. Кинул.
Ну ты стежочек, да? Я сейчас тут опять посижу и никуда больше не схожу. Ух ты! Одну так тащил, кто-то прям там прям такой. Прям кто-то такой. Как бы даже не щук. Что хорошенько так дерганула-то. Ничего такого покрупнее-то нету. О, у меня есть маленькая мося. У меня есть маленькая мося. Ну-ка попробуем. Муси не хотят. Так, что у меня тут еще? Ну что у меня мелочь одна? Приманки-то все в стиле Мурма. Оп, сейчас. Там ту белую поставлю маленькую. Хотя надо побольше. Крючок поменьше. Ну так. Сейчас ради интереса. Дюймик надо хотя бы. И с микрухой сюда идти. Приманочки надо покрупнее с собой брать. С мормушником же вроде приехал. Путевый. Поклевка. Живет. Заживал. Ну во. Опять пиявочка сработала. Ты что ли там все долбал? Все, крайний заброс. Поехал. Вот так помормышил, маленько душу отвел. Хватит на сегодня. Сначала тут что-то вообще не ладилось. О, о, о. Поклевка. И все что ли? Блин, убежал гад. Ну, значит, еще раз надо закинуть. Лидок уже на верхних колечках. Вот всегда так, только что берешь и домой, какая-нибудь заморочка начинает клевать. Чукнет и бросает, но это мелочь, но... Что бель-то? Бель вроде тут что-то сегодня не пахнет. Бель вся куда-то убежала. Вот туда, вот там сейчас окуняра кабан сидит. Ну, минус уже, что колечки замерзают. Чукнет, вот, чукнет и все.
оторвался. Мне боженька сказал, все хорош, езжай домой. Ладно, что, порыбачил, душу отвел. Всем пока.